Здравствуйте, нет, я і щось Що Ми не увидела это. Есть комментарии даже одного из участников, поэтому. Мы не напидем, пока не будет полной иллюстрации. Сюда все.

Вот, как видите, все горит, все пылает. Вот э, с утра, в начале 9 утра, приехал батальон Киев 1, вот, Киев 1 и Киев 2, Киев 1 со стороны Европейской площади и... Э, со, да, из вот. Михайловска. А, батальон Киев 2 со стороны хрещатика. Что вот. они и хотели? С ними камначки. Как? Зачистить Майдан? Зачистить Майдан? Конечно. Вы решили мне отдавать. Конечно, Майдан. нет. Конечно, нет. Майдан это то место, которое должно стоять, и оно будет стоять. А какие требования на сегодняшний день у на Майдана? На сегодняшний день у Майдана. Полная люстрация власти, которая была обещана, но не проведена. Это раз. Запретить проезд полностью по улице Институтской – это два. Потому что это и есть кладбище. Это и есть кладбище наших ребят, которые с нами там воевали, которые отдали свои жизни за то, чтобы мы жили. Что вы планируете еще дальше сейчас сделать? Дальше? Ну, мы баррикады будете ставить обратно? Будем, обязательно будем ставить. Скажите, а где будет сейчас стоять баррикады? Будет стоять на прорезной? На прорезной вот, вот, закроем Михайловскую. Украина! Закроемся возле Европейской площади, украина! по идее. Ну и сверху украина! на институтской. Вы собираетесь встречаться с Крючком? Обязательно, пускай выйдет сюда, пускай выйдет сюда и объяснит, что случилось. Да Слава корону, слава, слава, чтобы... слава наш Богу. Слава пускай он выйдет сюда и расскажет. Скоро приедут хлопцы с востока. Они...